Сейчас камин будем разжигать. Ну да, разольем. Разожжем, а не разольем. Я сказал разожжем. Комментатору виднее, у него свой словарный запас. Да? Да, у него свой словарный запас. Снимаешь? Да. Идет огонь. Там по огню, да? Вообще все быстро прогорает. Ну да, она чисто прогоряет. Да. Мама сосиски подготовила? Еще тоном таким. Мама, сосиски подготовила? Мама, а сосиски... Мам, У меня вообще контролирует. Ой, мама все, готовила сосиски к бою? к бою. Вроде в огне оставила. А то Вообще много огня. Мама, сосиски подготовила? Горит. Так ты туда, что ты мотаешь-то? Ну, я имею в виду направлять. Тут ты направил туда вниз. Оператор? Да что? Да, что? Ой, жарко. Тебе жарко? Не надо. Подальше. А? Вы не представляете, как жарко около огня. Блин. Да, вообще быстро все сгорело почти. Вообще все быстро сгорело почти. Очень быстро. Примерно как в аду. Что, сначала сосиски? А между ним тонул на маму. Мама, приготовила сосиски? А. Сосиски подготовила? Кстати, Юля, вот видишь, вот этой штуки, я помню, у нас не было вот такой фото. Купил, что ли? А то, помню, иногда горячее трогал. То, что падало. Комментатор! Ты нам Тебя нужен! никак! Да, без тебя видео не получится. Амир, без тебя... Комментатор! Без тебя видео не получится. Комментатор! Сегодня у нас 4 октября 2020 года. Идет комментатор. Там толпы огня в камине. Ты не в курсе. Короче, кто в этой топовой семье, там кому повезло. Я знаю, зачем я это. А подожди, да? Так, блин, как что-то упало. О.
тут целая команда по производству копченых сосисок. Мама дрова принесла. Дедушка разжег. Али оператором проработал. Амир комментатором. Мать сосиски будет жарить. Смотри. Ее вода от камина. Таким образом сосиски оказались жидкими. Девушка, включи телевизор, выключился. Да, дедушка как картошку пожарит, так даже Амирка вспоминает, понимаешь. Я что, подозрительный? Ты, конечно, подозрительный. Балдеешь? Сосиску-то бери. Я думал, Дамблдор рассказал тебе что-нибудь стоящее. Я думал,